сейчас я опять покажу свою собачку. Боша, Боша. На этот раз она не очень спящая. Да. Ай! Боня, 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 Бонька. Ой, какой сильный зверь, какой. Зверь. Зверюга. Какой зверь. Какая зверюга. Какой сильный, какой сильный. Силач такой. Такой сильный. Пес такой. Ты чё такой храп? Все, дай. Дай. Босс, дай игрушку. Дай игрушку, босс. Босса. Хам-пара-пам-пам-пам. Босс, а я заяц. Босс, заяц. Заяц, босс. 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 Мне интересно. Я! Вот. Обманула босочка. Обманули дурачка на 4 кулачка. Бах. Конь, огонь. Эй ты, огонь, мой огонь. Огонек. Огонек. Не, ну посмотрите на него. Ну вы посмотрите. Нет, ну вы посмотрите на него. Нет, ну вы на него посмотрите, какой наглый. Огонек. Огонек. Солнышко. Огонек, ты чё? Все, хватит, Ну ладно, всем пока. С вами была Алена. Подписывайтесь, комментируйте, ставьте лайк. Всем пока.